К 300-летию образования полиции России мы продолжаем рассказывать о людях, которые делом своей жизни выбрали служение во благо общества. Ветеран органов внутренних дел Амирхан Плиев пошел по стопам своих предков. Быть военным у него было написано на роду. Он стоял у истоков создания МВД Ингушетии, МЧС и Горского кадетского корпуса. Жаридат Халухоева расскажет об этом подробно. «Долг превыше всего». Для Амирхана Плиева эти слова не просто девиз военного человека, а в какой-то мере смысл жизни. Ветеран вооруженных сил России, полковник в отставке. За его плечами более 30 лет службы в органах внутренних дел. Пойдя по стопам легендарного деда, старшего поручика дикой дивизии Алисхана Плиева, он сам выбрал для себя такую судьбу. Иной он и не видел, да и не хотел. В 1961 году я был призван в ряды вооруженных сил СССР. Попал в город Севастополь, мыс Херсонес, Казачья бухта, матрос. Отслужил там 3 года, испытал себя, поверил, что я могу стать офицером, иначе мне было дано такое указание – стать офицером, продолжателем деда. По долгу службы его, как и многих военных, не раз перебрасывало с одного места на другое. Служил в Казахстане, в Москве, Челябинске, Свердловской области. В ноябре 1992 года он вернулся домой. Здесь и началась его активная деятельность. Его назначили начальником МВД Ингушетии. Создать эту структуру оказалось делом не из легких. Как признается Амирхан, сложнее всего давалось воспитание и обучение личного состава. В течение 7-8 месяцев мы укомплектовали МВД до положенного количества личного состава. Но, сказать по правде, приходилось очень трудно. Не выезжал из Москвы, по сути дела. Все сидел там, набирал, решал вопросы личного состава, укомплектования. И одновременно надо было создавать материальную базу. Надо было машины, оружие. В общем, полное укомплектование. Он стоял у истоков создания не только МВД республики, но также не менее важных подразделений МЧС и Горского кадетского корпуса. Работа с последним была одним из лучших временем в его жизни, признается Плиев. Приложить руку к тому, чтобы воспитать защитников Отечества, для него оказалось так же важно, как и самому быть военным. Кадетский корпус я воспринял, что его создавать надо. И там будут учиться дети, будущие офицеры и так далее. Продолжатели, так будем говорить, нашей республики. Я этим рад был очень. Но когда я прибыл в Сурахи и увидел место, где надо создавать кадетский корпус, тогда я ахнул, конечно. Ничего еще не было. Старые запущенные 2-3 здания там стояло. А 1 сентября надо было детей уже... работу запустить надо было, кадетский корпус. Опять же, мне повезло. У меня были очень хорошие товарищи по работе. Начальником Горского кадетского корпуса Амирхан был недолго. 17 января 1998 года его перевели в Совет безопасности Ингушетии. В 2002 году он ушел в отставку. Его заслуги отмечены многочисленными орденами и медалями. Вот орден, боевой орден Красной Звезды. Это орден мне вручал лично Леонид Брежнев в Кремле в 1982 году. Это орден за заслуги. Это орден республики. Горжусь этим. Сегодня, даже уйдя в отставку, он продолжает свое правое дело – служение обществу и родине. Такой же путь для себя выбрали его дети и внуки. Жаридат Халухоева, Адам Далаков, Новости 24.